Знову і знову бажаємо усім легкого та позитивного п'ятничного настрою. І е, вітаємо в нашій студії е, нашу першу нашу гостю. першу гостю. Да. Так, це Тетяна Дорошенко, директор Полтавської альтернативної демократичної школи, парк школи Бі Хепі. Доброго Доброго ранку вам, е, Тетяна Анатольовна, хотіли б відразу запитати, да, в чому особливості школи Бі Хеппі, да, от альтернативної, демократичної підкреслюємо цьому. Ну вот а, особенность именно в том, что она альтернативна и демократична. То есть все, все, все особи, особенности, они вошли в название, и чтобы раскрыть и понять, что это, нужно вот именно углубиться в альтернативу, понять, какая она бывает, зачем она нужна, и понять потом, что такое демократия, как ее возможно практиковать в учебном процессе, в школьном образовании. А взагалі, э, сколько уже руки весной школа? Ехать? Мы работаем меньше года но уже есть свои результаты, есть выводы, есть планы на дальнейшее, к чему стремиться, используя как бы уже полученный опыт, мы знаем, что делать дальше. Вот. Ну, а конкретно про альтернативу, да, если мы сейчас об этом начнём, можно щось говорити. Да, ну, будемо вже... говорити, обов'язково варто зазначити, да, де от саме знаходиться школа mm -hmm. Be Happy, да, щоб відразу знали наші телеглядачі, що, що mm -hmm. наш да. розмов, да, слідкуйте за, за тим, що про що ми будемо говорити, щоб знали, куди звертатися. Да. Ми знаходимося на Алмазній 2А. А, вот, это здание детского сада государственного, огромное шикарное здание, шикарный двор. Вот фотография, которую ви бачите, это именно на території этого Двора сделано, благодаря чему мы можем много времени проводить с детьми на улице. Вот мы да. можем чтение проводить на улице, мы на переменках играем в фрисби, мы делаем опыты с вертительным стеклом. То есть благодаря этому помещению, да, это шикарное здание, шикарный двор. Так, а с какого века у вас разрешается начать? Принимаем мы детей на подготовительную группу, это с 5 до 6 лет, для которых нужно подготовить к обучению в школе то есть дать необходимый объем знаний. Мы их уже можем готовить. И касательно школьной программы, то это дети уже с первого класса, с 6 либо 7 лет, зависимо от того, с какого возраста родители сдают ребенка в школу, и до 11 класса. И... То есть это заместит, обычной школы выходит. Да, да, можем заменить полностью, как, как альтернатива заменить эту школу. А сколько в классе может быть учеников? А это уже интересный вопрос, да. Потому что э, демократия, она не подразумевает деление по возрастам. Ага. Нету первого класса с 6 до 7 лет, либо во второго класса с 7 до 8 лет. Демократия, она подразумевает э, свободное посещение детьми определенных курсов либо это курс математики. И, скажем так, вот по поводу, по опыту прошлого нашего учебного года мы пробовали разные методики. И вот сейчас как бы начинаем экспериментировать дальше в плане подачи материала и разновозрастного обучения. То есть, в принципе, допустимо так, чтобы на одном занятии находились дети разных возрастов. И специальные методики по разновозрастному обучению, когда могут находиться дети из 6, и 7, 8 лет со специалистом, например, по математике. Поэтому такого и деления на классы, сколько в первом классе такого нету. Просто у нас есть класс начальной школы с первого по четвертый класс или с пяти лет до четвертого класса, и все они находятся вместе. Ну и дальше уже наша задача их обучить, заинтересовать и получить результаты. Ну тут а дети сами выбирают, да, чьи, как? вот у курсы. А, Мне так сгадуются, знаешь, такие американские фильмы, где по факультативам они ходят, да. Это... Я хочу математику, да. я хочу. Вот на самом деле это идеально, мы к этому стремимся, да, чтобы они полностью имели возможность выбора. Но опять-таки вот американские фильмы, да, как бы их смотришь и прям так сердце содрогает, как же это здорово, как приятно детям там учиться. Мы взяли себе за пример некоторые школы. Это американская Садбери-Вэлли и английская школа под Лондоном Саммер-Хилл. Вот. А это демократические школы. Вот вот, давайте, да, демократичные школы. Да, вот давайте все-таки расширим. Да. Как бы, откуда она взялась, эта демократия, а потом мы поймем, почему мы такие и откуда это взялось. То есть демократия на самом деле, она не так давно и возникла, ну как, в начале 20 века. Причем, когда копалась я так в истории, пыталась понять, кто же был первым, то первого так и не найти. Потому что от монте в начале 20 века в Италии, Селестен Ферене во Франции, начало 20 века, Александр Нил э, э, в Англии, Штайнер в Германии. То есть они все одновременно начинали э, вводить какие-то реформы, инноваторства в образовании. Вот и в принципе все они одновременно смотрели на изменения подхода к обучению, поскольку раньше было строго, да, это было и в Англии, и могли породить детей. И строго там до послушания, пока ты там не выучился, ты не переходишь. Там в следующий, пока ты не достиг нужного уровня дисциплины, ты не переходишь на следующие годы обучения. Что, у нас так зараза же. Да, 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 приблизительно так же. Поэтому по истории они вот тогда, в начале 20 века, начали поднимать вот эту вот новаторскую идею, подход демократический, то есть свободный. Общество у них то время как раз начиналось меняться, новые взгляды. Вот, к нам это только вот сейчас доходит. В Украине такие альтернативные, именно с уклоном демократии, начали работать, может, лет пять. Вот, Киевская парк, школа, мы с ними дружим. Вот, и, и они э, тоже, как, как бы, пытаются брать из разных школ. Там лучше, там лучше, там. То, что подходит для наших детей, то, что мы можем применить с учетом того, что Минобразование от нас что-то потом в конце года захотят, да, уровни знания от детей. Вот, поэтому вот как бы история положена была вот там вот. То демократия, о которой я, мы как бы там и читали, и то, что хотелось бы нам использовать, это, во-первых, свобода выбора. То есть детей никто не гонит. Если ребенку интересно в первом классе астрономия, задача педагога владеть достаточной информацией, чтобы удовлетворить познание и желание в знаниях ребенка. Да. Ага. Хочет он наблюдать там за Сатурном, пожалуйста. Вот мы своих детей летом вводили в обсерваторию, мы наблюдали за Сатурном, за Луной, нам проводили очень познавательную экскурсию. Если ребенок, например, хочет там в пять лет, о, ну давайте в школьному возрасту да, вернемся, в 10 лет, например, хочет он органику изучать, задача педагога присутствовать вообще, то есть, чтобы был такой специалист на явности в этой школе, и чтобы он удовлетворил потребности ребенка в знаниях. Ну, это все-таки какие-то другие базовые предметы. Да, я только хотел запитать, да, да, что базовая мне. освита, как что до этого? Все-таки демократия, демократия, да, а как же базовые базовая знания? Базовая, без, не, без нее никак. Вот. Но поэтому, каким образом вот в тех школах делается, да? То есть база есть, но там эти школы, они там были судебные процессы с их государством, вот на уровне там министерства. Вот, но им все-таки там разрешили полную свободу выбора. Если ребенок не хочет учить украинский язык во втором классе, он его не учит. Это та свобода, та демократия. У нас это невозможно, к сожалению, потому что у нас есть Министерство образования. Поэтому что делаем мы? Хочется все-таки дать им свободу. Почему эту свободу хочется дать? Потому что вот эти вот педагоги-новаторы, и Френе, в том числе, и ну, те, которых я называла, они все в один голос утверждают, что ребенок, когда ощутил свободу выбора, он самомотивируется. Когда он не чувствует, что учителя на него давят, сядь, выучи, домашнее задание сделай, приди, потом расскажи, у него охота отпадает. Вот у первоклассника первый семестр ходит замечательно, второй уже не хочу. Найдите второкласску, которая хочет идти в школу. Нету таких к сожалению. Нету. Да, я, я спрашиваю, я к детям даже во дворе подхожу: ты хочешь? А ты хочешь? Ну почему? Ну там же здорово, там же детей много, огромные спортзалы. То есть там учителя любимые. Никто не хочет. Самое главное, потеряно вот уже в первом классе интерес к обучению. То каким образом пришли мы, как же эту демократию все-таки иметь, но при этом дать же необходимый минимум, который требует Министерства образования? Это самомотивация, это психологическая работа с детьми, чтобы к этой самомотивации прийти, самомотивации, когда ребенок скажет «я хочу математику». Вот по прошлому учебному году у меня получилось до такого момента дойти. Мы, скажем, полгода учились, это были обязательные предметы, но со своими особенностями, да, вот обязательные они как были. Дети первого класса, еще не развит скелет, спина болит, 35 минут обязательно в государственной школе высидеть надо, хочешь не хочешь, стать нельзя, попить нельзя, в черно-белом приди, говорить нельзя, в общем, ничего же нельзя то мы, чтобы как-то поменять вот такой подход государственной школы, что мы делаем? Дали, поставили задачу ребенку на занятие, да, вот на 30 минут. Пропиши вот эту вот страницу, и ты свободен. А он написал ее за 15 минут, не за 30. А я говорю, беги, куда хочешь. Хочешь на улицу беги, хочешь там на спортивную там зону беги, хоть кувыркайся, что угодно, лишь бы ты не сидел. А не боитесь, что если не дать такую заяву демократию, то она потом вообще не будет слушать, если будет делать вообще все, что захочется? Не боюсь. Потому что я вижу результат, что им интересно. Им интересно, самое главное, получать знания. Вот в чем сложность а, педагога, это заинтересовать ребенка. То есть первое, это психологическая работа с ребенком, да, ну это проходит как бы не беседа психолога и ребенка, а попутно там в игре, а вот тебе нравится там что-то считать, а ты видишь, чтобы узнать длину бордюра, на математика нужна, да? А ты видишь, чтобы там банки перелить, узнать там нам тоже математика нужна. А посмотреть, сколько времени до конца урока нам без математики просто никак. Да? Но эту математику берем, она более, может, интересная, да? как-то больше практики можно на нее придумать. То есть задача педагога – заинтересовать ребенка. То есть сделать предмет таким, чтобы ему было туда интересно идти. То же самое касается письма, например. Да? Вот очень интересные подходы были у Фелистена Френе, это 20 века Франция. Да? Он что? Он обычное письмо убрал, он поставил печатные машины, ну на то время это там угу, огромные да. печатные машины, и поставил детям задачи, там делайте, там определенные, у него были карточки образовательные, они сами печатали эти карточки. При этом они не знают там алфавита, либо там может начальный ур базовый уровень знаний у них был, вот, но они сами готовили, они видели результат своего труда, который потом после использовала вся школа. Потом он применял тоже такие такая форма работы, как свободные тексты. Тобто діти самі писали те, що вони хотіли. Ми от, наприклад, теж, щоб уйти від обичного, стандартної української мови, сядь там, напиши рамочка, в рамочці правила, зазубри його на наступний день приди, розкажи. Как от этого уйти, как от этого, как этого избежать, от зазубривания, зазубривание, что оно временно в памяти откладывается, да? потом оно теряется, ну, да, все, оно там на, в жесткий диск нигде не, не останавливается. Да, в оперативное время побыло и ушло. Поэтому как от этого уйти? Ну вот сейчас как бы мы думаем, пробуем, как, есть свои мысли, да, то есть сделать украинскую мову интересной тоже можно, не делая акценты на этих правилах. Что, например, мы делаем? Мы пишем какой-то диктант и попутно видим какое-то правило. Вот здесь надо акцентировать внимание. Но не как правило в рамочке за зубри. А ты просто понимаешь, что все там а, имена, клички, названия городов пишутся с большой буквы. Все, он уже понял. То же самое интонационное, да, вот, ну, то есть все правила можно дать интересно. Но для этого что надо? Чем у нас больше возможностей, чем у учителей в государственных школах? Тем, что у нас меньше детей, у нас развязаны руки. У нас нету лицензии, поэтому мы можем делать, что мы хотим, и как мы хотим. Да, потому что лицензированные школы, лицензированные школы, они да, они как бы работают по программе, по методике, методисты смотрят, следят. Поэтому у нас немножко больше возможностей. Мы можем. А диплом, ну, Да, это совсем другой вопрос. Это правовая сторона. То есть мы работаем с детьми экстернами. Дети, которые раз, поступили два, в государственную два. школу, да, я сразу... да, оформили экстернат. Вот с октября месяца как раз начинается время приема э, заявлений на экстернат. И для тех родителей, которые примут для себя решение или подумают, в какой школе хотели бы обучать ребенка, ну тут много как бы, акцентов, на что следует внимание обратить то те могут, собственно тебя писать заявление директору, оформлять экстернат и дальше обучать ребенка самостоятельно, либо же у нас. Ну, до речи, про экстернат, буквально в киткосливе, да. я поважаю, это действительно потребуется на 12 роков растягивать все это? Это действительно вот так вот, раз-два, раз-два, да. Ну, смотрите, по нашему опыту, мы вот работали второй семестр с января по май месяц. Мы за февраль прошли программу первой четверти государственной школы. Угу. Тобто за один возможно. месяц, это да. Возможно. То есть мы за полгода прошли программу первого класса. Ага, то -то Реально в да, В мен меньше, выявляется, можно это сделать. То, -то просто за охоту ты. Просто чем мы занимаемся? Если мы программу образовательную даем полгода, но мы ее тоже растянем на год, то мы у нас дети, скажем так, не сидят пять уроков, они посидят час. За час они сделают норму ту, которую дети делают в государственной школе, а после мы уже добавляем много своего. Поэтому э, некоторым родителям, да, удобно государственная школа, 8 привел, в час забрал, там либо ребенок в 3 сам ушел под контролем. Но просто цели, которые школа ставит перед собой, и мы немножко разные именно цели э, в обучении и в ну, школа вопросов. ставит перед собой просто на даты базовые знания. видно, да, так закладено минус э, Миносвіти, да, каждая дитина має знать, там, чи писати, читати, там, знать, там да, H2O. Что -то вот, 20, да, 22. то есть вот. э, задача школы принять ребенка, смотреть за его безопасностью в определенный период суток, вложить знания и в конце выдать документ. Он знает. Вот это задача школы, они замечательно с этим справляются. Но это же перепуск, соответственно, там дали, там для, не знаю, высшей обучения, там средне-специальной, или любой другой. То есть без этой перепуски пластиковой, да? Пластиковой, наверное? Не знаю. без этой тогда не пойдешь уже дальше. Совершенно верно, да. Ну, такая система вот у нас, что без этого никак. И государственная школа, да, она это делает, все у нее получают аттестаты, все идут дальше, но какими они идут, то есть вопрос, вот, что в ребенке остается? После 12 лет, уже нынче будет 12 лет сидения в школе. Не страшно, честно, на себе уявить. Что там, уроки. просто понимаете, вот глядя на специалистов, да, вот сейчас тоже есть и доктора, которые удивляешься, как такое назначение они могут дать, да, юристы, как они могут вот безграмотно иногда порой консультировать. Просто главное, что ребенку вложить эти знания, да, то есть не, не просто как школа, там впихнула H2O, там, да, еще что-то, вот тест сдал, пошел. А мы перед собой немножко другие ставим задачи. Во-первых, любопытство ребенка удовлетворить всегда. То есть, когда ему интересно, любопытно, он в этот момент информацию впитывает, она у него там в жестком диске уже осталась, все, это уже навсегда. И кроме того, что удовлетворить любопытство ребенка, Конечно, чтобы дать базовый уровень, то заинтересовать и дать необходимые знания, да. Но самое важное, это опять-таки не мое, это тот же Селистен и Вот как-то смотрю, у него очень много идей, которые мы перенимаем и можем брать за основу. А, это э, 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 мысль улетела. Так. Так, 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 вы, вы да, чтобы приняты, да, ваши идеи. А, э, да. А, то есть по нему, что он говорит, что главная задача научить ребенка искать информацию и уметь пользоваться. Ну, вот, 20, например. Мне, мне да, кажется, да, логично. Да, это логично, да. Вот мы, как, допустим, как родители со стороны там смотрим, да, вот ребенок выучил эту органику, все, вышел, забыл. Дай ему эту органику там в 25 лет, вдруг она ему понадобилась. Как, что это обозначает? То есть если задача, как бы вот наша задача, научить ребенка, это как идея Франы, научить ребенка Найти вовремя информацию, уметь ее найти и уметь ее пользоваться, обработать, найти главные. Вот как бы основные цели да, по школьному образованию. Когда ребенок любопытен и ему интересно, то эти знания в нем а, задерживаются. Есть очень интересный фильм художественный, он снят по демократической школе Саммерхилл под Лондоном. Ее один из педагогов-новаторов Александр Нил основал. Вот. И в этом художественном фильме очень много интересных э, идей именно по образовательной части. А, как бы есть такой сюжет о том, что парень, ну, лет, наверное, 13-15, он знает а объем химии, а материалом владеет за второй-третий курс университета. Просто почему? И он этот а материал овладел за два года. Просто потому, что есть специалист, который владеет глубоко этими знаниями. И он видит, если ребенок достиг какого-то уровня, он углубляет ему, она вот это сделает, она вот то сделает. Просто тут главное найти специалиста, который владеет знаниями. Вот, например, ко мне приходят педагоги начальных классов. Вот я могу. Я говорю, а что вы знаете, кроме школьной программы, от первой до последней странички? Говорю, а естество знания надо знать. Какие-то основы надо, не знаю, по управлению, по бизнесу, да, что-то. Либо же, вот мы играем, допустим, с детьми в магазин, но мы полностью организовываем процесс, мы ищем поставщиков, мы выбираем ассортимент, мы поставляем <coughs> на полки. То есть учитель начальных классов здесь, по сути, не подойдет, поскольку знания у них, это не у всех, я думаю, учителей, но в основном у них программные знания, системные учителя, системная программа, поэтому <coughs> найти специалисты, в основном, вот я смотрю, просто педагоги, которые работают в государственных школах, тут они не смогут прижиться. Потому что дать детям свободу, вот эту вот демократию, авторитарный педагог, который сели, дети замолчали, и он это в системе прорабатывал не один год, он такой уже внутри себя. Это неплохо, да, это нормально, но для демократии он не подходит. И тоже вот интересный момент по демократии, хотела сказать, это э, собрания, которые проводятся в демократических школах, и у нас в том числе, это собрания, когда собираются все дети в кругу, они проводятся раз в неделю, собираются педагоги все, которые есть. И обсуждаются различные вопросы э, по организации, ну не по организации работы самой школы, а по организации детей в школе, по организации учебно-воспитательного процесса. Вот на этом собрании участвуют и дети, и взрослые, и голос ребенка равен голосу взрослого, и какие-то вопросы решаются путем голосования. Ну, например, что мы решали, да? Например, выйти на территорию школы, может ли ребенок сам или нужно сообщить об этом педагогу. У детей есть разные мнения, мы можем сами, нет, лучше все-таки пусть это педагог как бы разрешит, чтобы знал, где там дети под контролем. Вот путем голосования, поднимают руку, голосуют, принимается положение в, там, в порядке правил, этим правилам потом дети соответствуют. Но опять-таки, если не соответствуют, сразу тормозишь, ага, правила ты не можешь, там ну, либо... Тетяна вот вот. Анатольовна, ми з вами да. можемо говорити багато, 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 Много, багато, да, багато так, дійсно, висок. тому що це настільки обширна тема, просто нам режисери трохи підказують, що да. ефірний це, час. Дуже, та, дуже цікаві тенденції, миша, ви нам розповіли. Я думаю, що буде проживатися у нас. Я взагалі в Україні. Я, я, дійсно, дуже сильно здоволений, насправді, да, тим, що це є. І... Удачі вам, власне, я, я не знаю, мені здається, це не легко. Насправді, да? скажемо так, відійти від певних стандартів, скажемо так, да? але тим не менше, я думаю, що все буде добре. Ми дякуємо вам а, за те, що ви до нас завітали у студії. Ми нагадаємо, що в нашій студії була Тетяна Дорошенко, директор альтернативної парк школи Be, Be happy, happy, що знаходиться в Полтаві. Це ранок на Алтаві. Нагадуємо, у нас як завжди, тільки цікава інформація для всіх наших телеглядачів.